Морской бой – это новый формат игр барах, где не нужно отвечать на заумные вопросы. А можно просто наслаждаться временем, проведенным со своими друзьями, и хорошенько повеселиться. Кстати, это идеальный вариант для встречи мужской компанией. Правила очень просты. Каждая команда стреляет и старается сбить как можно больше кораблей. За каждое попадание вы получаете баллы, и у кого их будет больше в конце игры, получает приз от наших партнеров. Помимо кораблей, на поле есть множество смешных, авантюрных и необычных испытаний, проходя которые вы будете получать призы и дополнительные баллы. Первая игра состоится уже 23 декабря. Игра состоится уже 23 февраля в баре Big Buddha. Собирайте свою команду от 3 человек и пишите нам в директ.